Приветствую тебя на своем канале. Педикюр столовыми приборами от видео без лишних слов. Сегодня я покажу, как легко избавиться от самых распространенных проблем на ногах, от сухих натоптышей и глубоких стержневых мозолей. Это идеальный способ обработки проблемных стоп. Он отлично подойдет для самостоятельной обработки ног дома, так и для мастеров, работающих в салоне. Стопы, с которыми я сегодня работаю, имеют как стержневые мозоли, так и натоптыши. Стержни на самом деле это не просто визуальное изменение поверхности, это то, что доставляет неимоверный дискомфорт, особенно при ходьбе. Даже малейшее касание заставляет клиента дергаться, ведь у него складывается ощущение, будто он наступил на колючку. И такие ощущения возникают каждый раз при ходьбе, что очень портит уровень жизни. И самое печальное, что стержень здесь не один, он есть практически на каждом пальце, также по стержню на каждой плюсне и один, самый болезненный, по центру стопы. Причины появления таких мозолей бывают разные. И здесь именно тот случай, когда каждая мозоль получена разными способами, о которых я расскажу немножко позже в видео. Первое, что необходимо сделать, это продезинфицировать поверхность стоп. Для этого я использую средство OxySkin Plus. Это антибактериальное и вирусное дезинфицирующее средство, активным ингредиентом которого является 3% перекись водорода. Продукт дает пользователю до 120 минут защиты от вирусов. Он не сушит кожу, а также борется с теми вирусами, против которых некоторые дезинфицирующие средства неэффективны. И это не реклама, а рекомендация от души. Ведь средства покупаю за свои денежки. После того, как ножки вытерли, обязательно проводим повторный осмотр. Теперь подробно и тщательно изучаем все проблемные места, чтобы ничего не упустить и правильно составить план работы. Не забывайте просматривать между каждым пальчиком. Здесь может быть как мокнущая кожа, так и грибки, либо те же стержневые мозоли. С каждой из такой скрытых проблем свой метод борьбы. Чтобы облегчить работу с мозолелостями, кожу необходимо размягчить. Можно сделать теплую мыльную ванночку для ног, а можно воспользоваться специальными средствами. Сегодня я буду использовать как раз одно из них. Это крем-ремувер для натоптышей и мозолей. Данное средство быстро и качественно размягчает даже самую сухую и грубую кожу. На упаковке есть фотоинструкция, а внутри более подробная, с составом и способом применения. На упаковке также есть QR-код, который поможет вам в идентификации подлинности товара. Вскрыв герметично запечатанную упаковку, выдавливаю небольшое количество средства. С помощью шпателя наношу средство на проблемные участки. Согласно инструкции, наносить необходимо плотным густым слоем. Наносить средство необходимо лишь на проблемные зоны, не затрагивая при этом здоровую кожу, ведь в составе есть салициловая кислота, которая может пересушивать или даже обжечь. Поэтому всегда подробно изучайте инструкцию, ведь все полезное при неправильном использовании имеет обратный эффект. Теперь средство в чистом виде необходимо оставить подсыхать в течение, как указано в инструкции, 10 секунд. Но я уже проверила, и в такие сказки я не верю, поэтому оставляю композицию на 10 минут. А пока можно попить чаек или кофеек и почитать ваши комментарии. После того, как крем подсох и впитался, необходимо вытереть остатки и завершить процесс влияния средства на кожу. Ремувер отлично справился со своей задачей, ведь даже тупой лопаткой размягченная кожа счищается, как подмерзшее сливочное масло. Но сейчас я покажу основной инструмент, который поможет избавиться от любых натоптышей и мозолей за считанные минуты. И я, как вы знаете, много чего заказываю с AliExpress. И когда я забрала очередную посылку, открыла ее и увидела, что в коробке лежит какой-то кошелек, на самом деле я подумала, что мне прислали чужую посылку, ведь никакие кошельки я себе не заказывала. Но когда я распаковала, открыла и увидела этот инструмент, я поняла, что это моя новая любовь. И в очередной раз я убеждаюсь, что Мистер Грин стоит своих денег, и это один из лучших инструментов, и он превосходит даже самые популярные разрекламированные бренды. Это идеальный набор ложечек для педикюра. Это безопасный инструмент при правильной работе. Убирает лишь сухую кожу. Увесистый, изготовлен из качественных материалов и подлежит термической стерилизации. И сейчас посмотрите, с какой легкостью справляется этот инструмент со своей задачей. Сухая кожа счищается, как мягкий воск или как подтопленное сливочное масло.
Инструмент двигается легко и плавно. Достаточно одного движения и продвигаемся плавно вперед. Поверхность можно срезать даже с самой тонкой чипсой. Одна половина полотна заточена, она исчищает кожу, вторая же, которая лежит на коже, безопасна, не заточена. Инструмент продвигаем параллельно коже. Оставшуюся бахрому кожи можно также счистить, просто взять и сошкрябать. И это тоже безопасно. Просто шкрябаем лопаткой по поверхности. Главное не переборщить и не убрать лишнего, поэтому все тщательно прощупываем и работаем до слегка розовой кожи. Так продолжаю работать с каждым натоптышем. Угол наклона инструмента по отношению с обрабатываемой поверхностью не более 15 градусов. Ложка практически лежит на коже. За счет того, что кожу размягчили, инструмент двигается плавно, мягко. Нажима практически нет. Выполняемый сейчас процесс на видео без ускорения, в режиме натурального времени. В итоге буквально за полминуты удается избавиться от огромного натоптыша. Большой плюс такой обработки – это то, что работа теперь абсолютно без пыли. Кожа стала мягкой, нежной и здоровой. Еще раз прощупываем, обсматриваем. Небольшая сухость остается лишь по контуру. Эту амазолелость также зачищаем. Важной особенностью такой обработки является правильный захват. Кожа должна быть в натяжке. Отгибайте пальчики, натягивайте кожу и ни в коем случае не работаем в расслабленном состоянии. Пальцы и кожа безоговорочно должны быть прочно зафиксированы. И, как я обещала, рассказываю про причины появления стержневых мозолей. Чаще всего с такой проблемой сталкиваются представители профессии, которые в течение всего трудового дня передвигаются на ногах, особенно в неудобной, узкой давящей обуви. Но в данном случае именно эта мозоль вызвана не давлением, ведь расположена в совсем нетипичном для стержневых мозолей месте, а именно на своде стопы, в том месте, где в норме подошва не касается земли. Со слов клиента, эта мозоль появилась буквально через год-полтора после того, как он нечаянно наступил на гвоздь, который проткнул ему шлепку и, естественно, задел кожу. Спустя время, даже при малейшем касании в эту область, резко возникала боль. А почему же такое происходит и появляется, я расскажу по ходу видео. А пока объясню процесс, который показан на экране. На видео отчетливо видно, стоит лишь слегка коснуться или потянуть конус, как нога начинает дергаться. Поэтому работаем чувствительно, прочно фиксируем ногу клиента и, как ни крути, продолжаем работу. Стержневую мозоль еще называют конусовидной, ведь она имеет форму конуса, который уходит вглубь. Именно этот конус и необходимо убрать. Носик инструмента заводится под небольшим углом и аккуратными движениями подсекаем по контуру этого конуса. Инструмент работает лишь с сухой кожей. А вот и сам кусочек, который приносил столько неприятностей. Плоская часть была на поверхности, а вот эта верхушка, треугольничек, был внутри. Именно он и сдавливал сосуды. Убрав стержень, проверяем, полностью ли мы это сделали. По чуть-чуть начинаем прощупывать и протрагивать. Если нет боли, нет дискомфорта, значит мы справились полностью. И никакого корня не осталось. И можно переходить к следующей стержневой мозоли. А вот эта мозоль, которая расположена на плюсневой части стопы, появилась именно от неудобной узкой обуви, от постоянного сдавливания. Почему же появляются эти самые стержневые мозоли? Дело в том, что мозоль со стержнем располагается в эпидермисе, в верхнем слое кожи. Появляется тогда, когда на определенном участке кожи происходит трансформация процессов роговения. То есть, если происходит постоянное давление на кожу, еще и в одно и то же место процессы роговения
проходит активней, кожа начинает себя защищать. То же самое произошло и в истории с гвоздем. Появилась травма, все обработали чисто, и ранка начала зарастать. Происходил процесс роговения. И этот процесс роговения постепенно наращивал сердцевину мозоли. Именно эта сердцевина, корень, начинает сдавливать сосуды, питающие кожу. В результате этого конус активно разрастается. И, естественно, чем глубже, тем неприятней. Поэтому такие штуки обязательно нужно обрабатывать, убирать и искоренять причину появления. Ведь если вы уберете мозоль и обуете всю ту же старую давящую обувь, она вновь появится. Необходимо искоренять причину. Ведь наличие такой даже самой маленькой конусовидной мозоли может ухудшить качество жизни и даже спровоцировать изменения походки. Таким набором инструментов можно работать даже без размачивания по сухой коже. И на другой ноге я показываю способ обработки именно по сухому. Он возможен, но он не такой удобный, не такой плавный, более грубый, так сказать. Кожа не эластичная, пластмассовая, поэтому инструмент идет туговато. Конечно, если вы делаете это себе дома, то можно и не заморачиваться с размачиванием. Но проводя процедуру в салоне, все же необходимо воспользоваться кератолитиком, либо ванночкой для ног. Также хотелось бы напомнить об одном наиважнейшем моменте в работе мастера. Это разговор с клиентом и взятие анамнеза. Обязательно нужно уточнить о хронических заболеваниях. Особенно это касается сахарного диабета и нарушения кроветворной системы. После того, как все омазолелости мы победили, необходимо лишь зашлифовать кожу. Это можно сделать тем способом, которым вам работать наиболее удобно. Либо шлифануть всю стопу пилочкой для педикюра, либо хорошенечко проскрабировать стопу, либо зашлифовать все аппаратом. Мне, как мастеру, с наличием аппарата, естественно, легче воспользоваться именно третьим вариантом. Поэтому я беру насадку для педикюра с одноразовым колпачком абразивностью 180 грит. Работая аппаратом с ногами, не бойтесь скорости. Аппарат включаем на максимальное количество оборотов. И если скорость будет недостаточной, а мощность аппарата низкая, насадка будет притормаживать, кожа нагреваться и перетираться. Не забывайте, ваша рабочая рука ни в коем случае не должна болтаться в воздухе. Рука должна иметь упор. Так ваши движения будут четкими, правильными и уверенными. И никогда не устану повторять, фиксируйте плотно ногу клиента. Особенно при работе аппаратом они очень подвижны, ведь стопы чувствительны и многим становится до жути щекотно. Это еще одна отличительная особенность между работой аппаратом и педикюрными ложечками. Во время данного этапа увлажняем кожу. Это можно делать как антисептиком на водной основе, так и самой водой. Таким образом мы дополнительно размягчаем кожу и охлаждаем ее. После полной обработки вытираем стопы и не забываем про межпальцевое пространство. И на финал капитальное увлажнение стоп. Нанеся крем или бальзам на стопы, не забывайте про изюминку вашей процедуры. Сделайте массаж стоп вашему любимому клиенту, и он получит незабываемое удовольствие. И обязательно вернется к вам еще. Ну и после можно посмотреть на результат работы. Ножки стали мягкими, гладкими, нежными, с красивым, здоровым видом. А главное, безболезненны. На месте стержневых мозолей остались небольшие ямки. Но следы от корневых мозолей – это самая малость по сравнению с тем, что теперь человек не испытывает дискомфорта. Также по завершению процесса не забываем про рекомендации и домашний уход. Если не исключить причину появления таких проблем на ногах, они будут появляться вновь и вновь. На все места глубоких мозолей делается разгрузка. Также даем рекомендации по выбору обуви по размеру. Надеюсь, мое видео было полезным и понравилось. А если возникли какие-то вопросы, пишите в комментариях или в соцсетях. Стараюсь отвечать всем. Подписывайтесь на канал, ставьте реакции и делайте репост. Мне приятно, а вам не сложно. Не переключайтесь, дальше больше. Пока-пока.